Мое утро сегодня началось со встречи с ребятами, колотящими кедру прислоном. Все хотят заработать сегодня, не задумываясь о том, что они оставят после себя. Я много лет боролась за лес. Мы несколько человек отбили наш кедрач от коттеджной застройки, а сейчас нет сил, руки опускаются от отсутствия возможности что-то изменить. Единственное, что я могу сделать, это показать их на YouTube-канале. Может, и они посмотрят на себя, красавчик.